Привет, я, короче, иду в супермаркет за необычной ручкой. Я буду снимать дорогу. Не знаю, если там разрешат мне снимать. Буду снимать, а если нет, значит нет. На пороге. Так, ты выключишь? Я ногу включишь. Мы выходим с Миланана. Вот, вообще, не знаю, сколько градусов. Это лето тоже. Осторожно, резкие движения. Это уже знаю, просто давно живу. Кажется, я здесь живу. И те здесь, короче, все. Как мураживать, я еще камеру несу. Ну, я делаю. Вообще видео, ну что вот это поражу. Еще и камеру нести. Не знаю, как мне видно. Посмотрим. Видим. Не видно. Ну, будет еще недалеко. Идем. Ну, холодно. О, нет. Наверное, видео выпущу сегодня. Написал. Канал. Я уже одну ручку пользовалась, но только у меня потерялась. Ох, мне реально холодно сейчас. Не знаю, я дойду, не дойду, не перейду. Я иду. Кажется, я иду. Реально холодно. Идемте. Вот. Идем. Уже недалеко. Как я долго пиликал, ребят. О, мне нужно согреться, что ли. Нереально холодно. О, все, мы доходим, наверное. Раньше я снимал, закрывал. Тоже так буду делать. Сейчас звоню полненько. Ладно, снимаем запись.